суд идет. Суд идет. Суд идет. Вы зрители спросите. Прошу вести подсудимо. Вот и сестрин. Кто подсудимо? Подсудим, представьте, пожалуйста. Именем закона высшей справедливости. Гражданин язык Лепетун Граза Матькович привлекается в судебной ответственности. Жалован на гражданин языка полностью гражданка сердца. Она в своем заявлении в суд пишет, что язык причиняет ей новой глупости и с ним стало невозможно жить. Да, не могу. Давайте дочним вашем геометрианстве. Где вы занимаетесь гражданин язык? Я являюсь в дома, который называется «Человек». А, судья, пожалуйста, кем он является гражданкой сердца? Жизнью, а Что ж, приступим к вопросу свидетелей. Прошу вас, уважаемый... Прошу вас, свидетель Давид, дать свои показания. Я поможем вам после лайк шефов на шайбер. Ну что же, надо что-то делать? Если деть и в ней нельзя. Это на карманный гриб. Сейчас постараемся пространство, временной континуум, и сразу добиться показаний этих трех чтобы они повиновались нам и управляли всем телом. Вот и корабли, как не лихия, и как не сильные ветрами носятся, небольшим кругом управляются куда лучше, больше помощи, так и язык не небольшой член много лет. Посмотри, небольшой огонь, как много вещества, дожи. и язык огонь, прекрасный метод. И в таком положении находится между членами нашими, что сохраняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспаляя от себя прошу. Гражданин, если признаете ли вы себя виновным? Нет, не признаю. Если я самый маленький, почему меня все люди обижают? Все виновные меня валят. Я бы жаловался в Верховный суд. Если так считать, то глаза и уши так же виноваты, как и я. Но во всем виновата, конечно, гражданка сердца. Она больная, у нее порог. Она без уколов жить не может. От нее исходит только слом. Уважаемые свидетели и все участвующие. Да, просим вас вставать, когда говорите свою речь. Слово имеет прокурор. Я требую на основании кодекса притчи статьи 10 параграфа 31 2 подпункта, следующее наказание. Если слово вредный, отсечется. Слово имеет адвокат, режиме места. я присутствую в зале. Я глубоко рад выступать за защиту правды. Ведь я за правду, и только за правду. Не отступлю я ни на шаг. Но меня весьма как часть то, что я слышу, что язык наполнен хитростью, коварством и лестью. Я замею сказать, что язык это не просто лесть, это милое, приятная, медоточивая речь. Еще я слышал такое, что язык – моя бритва. Я требую немедленного медицинского освидетельства и докажу научно, что язык не может быть бритвой. Язык без костей, значит, он прав. Извините, уважаемые, но если вы примете статью, которую требует прокурор, то я, ваш покорный слуга, живый узка, останусь навсегда без работы и буду всегда молчать. Так что извините, уважаемый судья, я прошу оправдать моего защиту и назначить ему как минимум реабилитацию и моральный ущерб. У меня все. Спасибо. Спасибо. Слово имеет общественный защитник человеческой судебность. Мы говорим, что язык должен и будет говорить правду всегда и везде. Я предлагаю взять и и содействует тому, чтобы язык говорил только правдивые слова и правильные Мы постараемся содействовать этому и постоянно его упрощать. Да, чтобы я припоминаю, что этого гражданина уже правильно помогли некоторые граждане, такие как порочная совесть, слабая воля и другие. Но, как видим, он не справился. в каком районе и на каком улице вы проживаете? Мы живем в районе Ладики, на улице Охладевших Христиан. Из этого мне проще проясняется. Я нахожу нужную прочесть судьбу слова великого законодателя из его совершенного учения. Матфея 13, 18. А исходящая из уст и сердца исходит. Семейственный человек. Вот как. Я вижу, дело восстановляется. Есть еще свидетели по этому делу? Есть. Меня зовут Страх Божий. Я тоже некогда жил в этом доме. По этому делу я больше могу сказать. Гражданин язык и гражданка сердца действительно живут в этом доме. Причем гражданка сердца является управляющим этого дома. Она имеет в доме главную комнату. Раньше хозяином дома был жестокий и злой господин, который заставлял жителей дома исполнять его злую волю. Дом был всегда грязный, особенно тон от сердца. Потом человек по доброй воле принял нового хозяина, доброго, принесшего всему дому счастье и радость. Дом был вымыт и вычищен. Новый хозяин поселил в дом таких слуг, как христианская совесть, добродетель и другие. Но потом, под влиянием окружающего мира, жители дома перестали слушать доброго хозяина и его хороших слуг Этим они его огорчили, и он был вынужден оставить управление этим домом. С тех пор в доме воцарились уныние и печаль. Да, кроме того, приходит иногда злой хозяин, который хочет вновь поселиться в доме. Жители дома пускать его не хотят, но однако ему удается прийти в дом и пронести в комнату сердца некоторые вещи. И вот в таком небодрствующем состоянии жители дома стали вести себя недостойно, как вот горожанный язык, а также уши и глаза. Что с вами гражданным сердцем? Это я во всем виновата. Там Божий дал мне ясно это все понять. Но я знаю, что нужно делать. Нам надо принести покаяние кресту. Простите, его быть опять нашим хозяином. А вещи слов хозяина надо все выгрузить. Я буду стараться слушать Иисуса Христа, также быть хорошей управляющей для языка, глаз и ушей, и для всех живущих в этом доме человек. Слушай глаза, что вы можете сказать по этому поводу? не грешить, ибо, как написано, всем нам должен явиться судилище Христова. Со своей стороны мы вам хотим спеть песню о том, что важно наблюдать за своими словами, за своими мыслями, за своими путями.